Здравствуйте, дорогие слушатели, заказчики, монтажники и отделочники. Эта предновогодняя история произошла с одним сантехником. Это был очень хороший, грамотный сантехник. И вот, заканчивая систему отопления в доме, он сдал ее заказчику и спокойно душой уехал домой. Каково же было его удивление, когда через 2 недели хозяин позвонил и стал ему рассказывать о необычных вещах, которые стали происходить у него в доме. По ночам он стал слышать непонятный шум, который слышен был по всему дому и не давал ему спать. Представьте себе взрослого мужчину, который ходит в белой пижаме по дому, с телефоном и включенным фонариком, заглядывает в каждую комнату, открывает двери, прислушивается, тихо ходит по всему дому, потом ложится спать и не может уснуть до утра. На следующую ночь история повторяется, и вот эти ночные хождения невольно приводит к тому, что жена однажды, проснувшись и не обнаружив своего благоверного ночью рядом с собой, начинает понимать, что с мужем происходят какие-то странные непонятные вещи. И на утро она мягко намекает, что на выходные она берет детей и едет к маме. Она собирает вещи и уезжает. На 3-ю ночь история с ночными шумами повторяется. И, естественно, хозяин начинает понимать, что в доме происходит что-то не так. Дом надо осветить. Он приглашает батюшку. Происходит процесс, обряд освещения дома. Но это не помогает. Ночные шумы повторяются. И тогда хозяин вспоминает, что у него есть грамотный, хороший сантехник, который может решить этот вопрос. Он звонит ему. И тот приезжает и с умным лицом начинает говорить ему умные вещи про то, что гидравлические сопротивления и противопотоки существуют, про то, что у нас бывают окалины в системе, про то, что у нас насос работает не на той скорости. Вот. Они, естественно, промывают фильтр, проверяют все краны, потом долго разговаривают, пьют чай, и сантехник уезжает. На следующую ночь история с шумами повторяется. Что же на самом деле происходит в доме у хозяина и у заказчика, и у тех людей, которые действительно сталкиваются с такой проблемой, когда они не могут ночью заснуть, просыпаются от вот такого непонятного шума и треска, который слышен по всему дому, как от плотно не закрытого кухонного крана, который капает всю ночь. Интриги, наверное, хватит. Все мы прекрасно знаем, что стальные панельные радиаторы комплектуются вот такими вот кронштейнами. И в комплект входят вот такие маленькие пластиковые вставки, которые являются своеобразным демпфером между радиатором и кронштейном. Так вот, дело в том, что те радиаторы, которые по своей длине превышают больше 1,5 метра, вот именно они, при отсутствии вот этих пластиковых вставок, они издают вот этот вот непонятный ночной шум. Дело в том, что радиатор, который неплотно сидит на кронштейне, длинные радиаторы, они линейно увеличиваются в размере и начинают тереть по стенкам. Это не слышно днем, но это очень хорошо слышно ночью. И поэтому зачастую, когда мы обнаруживаем, что вот такие вот маленькие вставки валяются где-то на подоконниках, под радиатором, в мусорном ведре, мы сразу начинаем понимать, что что-то здесь не так. Это не говорит о том, что плохие сантехники плохо сделали свою работу. Хорошие сантехники тоже попадаются на таких вот маленьких простых вещах. Но это же можно отнести к отделочникам, которые тоже грамотные люди, которые могут спокойно снять радиатор, но по какой-то причине или забывчивости вот эти вставки не поставить. Поэтому для тех людей, которые столкнулись вот именно с такой проблемой, именно слышат треск по ночам, непонятные шумы, хотим сразу предупредить, что ничего страшного здесь нет, все это решается довольно просто. А для тех людей, которые еще не столкнулись с такой проблемой, и монтажников, и отделочников, хотелось бы лишний раз напомнить, что
все вот эти вещи должны выполняться грамотно и неукоснительно, потому что мелочей в инженерке нету. Ну и для того, чтобы сон наших заказчиков был крепкий и спокойный, лишний раз хотелось бы предупредить всех людей, что будьте аккуратны и внимательны. На этом, пожалуй, все. История предновогодняя закончилась благополучно. Всех с наступающим. Всем здоровья.